Зная, как выглядели предыдущие две части серии Bioshock, на Infinite смотришь как на совсем другую игру. Она выглядит как что-то совершенно иное, не похожее на первую и вторую части. И по большому счету это действительно так. Многие элементы предыдущих игр были либо серьезно изменены, либо в принципе убраны. А сеттинг и сюжет будто бы вообще не имеют ничего общего с первыми двумя играми. Но на самом деле все это совершенно не так, и это один из тех редчайших случаев, когда произведение отступает от канона преступно далеко, но ощущается при этом максимально канонично и связано с оригинальными произведениями очень крепко. И чем дальше, тем сильнее она пытается сломать вам мозг, чтобы финальный аккорд затем прозвучал максимально мощно. И черт возьми, она делает это великолепно. Как вы помните, в первых двух играх действие происходило в подводном городе Рапча в 1960-х годах, а вот Infinite переносит нас в Колумбию, город в облаках, и на дворе 1912 год. И если там мы попадали в город, который уже был повержен и восстановлению практически не подлежал, то здесь жизнь буйно расцветает, люди спокойно разговаривают на улицах, сидят в кафе, торгуют продуктами и всякое прочее. Уже одна смена сеттинга радикально меняет не только восприятие игры в рамках всей трилогии в том числе, но и геймплей. И еще тот факт, что это первая и единственная часть во всей серии, где вас практически всю дорогу физически сопровождает компаньон и помогает вам, а не только говорит вам, куда идти и что делать через радио. Игра стала гораздо более линейной и ориентированной на сюжет, поэтому игровой процесс теперь более упрощенный во всех смыслах. Локации больше не такие разветвленные, а тоже более линейные, так что просто слоняться и исследовать здесь почти не выйдет. Поэтому здесь даже больше нет карты, она просто не нужна. Конечно, вам дают иногда возможность зарулить в какой-нибудь закуток, но чаще всего он достаточно небольшой, и их в целом стало меньше, хотя наполнение у них в основном стало богаче, чем раньше. Помимо ресурсов и аудиологов, там теперь могут быть кинетоскопы, повествующие об устройстве города и важных событиях в его жизни, и даже небольшие сцены и разговоры между главными героями или кем-нибудь еще. Эта увеличенная насыщенность, во-первых, отлично работает на развитие персонажей, а во-вторых, является хорошим противовесом остальному геймплею, который, несмотря на более простую структуру, стал более выматывающим. Прикол в том, что в предыдущих играх вы большую часть времени отстреливались от врагов, и это остается таковым и здесь, но серьезно изменилось исполнение. Там на вас выпрыгивали по 3-4 сплайсера, которые из-за своего психического и умственного состояния чаще всего не обладали какой-то особой тактикой и просто бежали на вас, и при этом они появлялись не прям сильно часто. Это было учтено и в дизайне локаций. С таким поведением врагов бессмысленно делать укрытия и замороченные лабиринты из стен, поэтому уровни почти всегда были достаточно компактные и открытые, и вы могли просто бегать и стрелять. Но в Infinite подавляющее большинство врагов, с которыми вы сталкиваетесь, это нормальные люди, которые ходят с огнестрельным оружием, обладают умом и сообразительностью, а следовательно это более серьезные противники. Поэтому игра стала больше похожа на обычный шутер от первого лица вроде Battlefield или Call of Duty. Здесь нередко надо прятаться по укрытиям, понемногу продвигаться вперед, используя какую-никакую тактику наступления, а сами столкновения теперь гораздо масштабнее и происходят чаще. Нередко на вас вываливают по 7, 8, 10 врагов, а то даже и больше, и иногда перестрелки становятся действительно масштабными. Мне это немного напоминает первый Uncharted, где абсолютно каждый новый коридор, каждая новая комната, каждое новое пространство моментально наполнялось десятком болванчиков в ту же секунду, как вы переступили порог. Здесь все, конечно, не настолько печально, но похоже на то. Вы стреляете очень много. При этом это самая длинная игра в трилогии. Она проходится где-то за 12-15 часов. И от этих постоянных перестрелок рано или поздно начинаешь просто уставать, потому что интенсивность у них всю дорогу примерно одинаково высокая, и передохнуть игра дает не так часто. В паре мест у вас есть возможность использовать стелс впервые в серии, но он сделан максимально примитивно и практически всегда приводит к тому, что вы все равно прячетесь за укрытием, ожидая, пока над вами просвистит уже 7-я автоматная очередь. Этим Infinite значительно отличается от своих предшественников и заставляет задавать себе вопрос: а я точно в Bioshock играю? Не переживайте, в базовый шутан игра не улетела, долю оригинальности она все равно сохранила. Плазмиды из прошлых частей никуда не делись, пусть теперь большинство из них другие, и называются они теперь не плазмиды, а... Давайте я переведу это как энергетики. Да, локализации все еще нет. У них просто принцип действия по лору несколько отличается, поэтому и название другое. Но суть в целом та же. У вас есть всемогущая левая рука, которая может стрелять электричеством, огнем и чем угодно еще, но теперь у каждого энергетика есть альтернативный режим, который чаще всего представляет из себя ловушку. Энергетиков, как и оружие, вы можете нести с собой наготове только 2 единицы, и переключаться между ними можно без колеса. Только энергетики вы все равно все носите с собой, поэтому используемый набор можно изменить в любой момент через колесо, и потом
потом переключаться уже между новыми двумя энергетиками. А вот пушки у вас всегда может быть только две, и для них отдельного инвентаря нет. Если вам срочно нужен дробовик, но у вас только пистолет и винтовка, удачи, может где-то дробовик и найдете, но пока не нашли, ходите без него. При этом апгрейды никуда не исчезли. В специальных торговых автоматах за деньги вы можете приобрести различные улучшения, как для оружия, даже если конкретного ствола у вас сейчас нет с собой, так и для энергетиков. А вот прокачка персонажа пусть и осталась, но стала сильно проще. Все улучшения вы просто находите, и это могут быть либо сыворотки, которые могут увеличить ваш запас здоровья, считая или солей, которые используются для энергетиков, либо это могут быть новые шмотки, вроде шляп, рубашек и ботинок, которые вы все равно никогда не увидите и которые дают вам некоторые бонусы, вроде временной неуязвимости после приземления, либо это могут быть сами энергетики, потому что купить их нельзя, только найти. Все приобретенные улучшения вы всегда носите с собой и можете менять их в зависимости от ситуации через меню инвентаря. Кроме сывороток, они используются только один раз и увеличивают ваши характеристики перманентно. Опять же, это делает геймплей более линейным, простым и быстрым, потому что вам больше не надо искать сначала нужный магазин или банк, в котором вы можете взять какой-то предмет. Здесь все работает по принципу «все свое ношу с собой», и внести изменения в своего персонажа вы можете прямо на ходу. Все это упрощение сделано ради сюжета, который стал сильно замороченнее, а значит, так гораздо меньше шанс, что вы потеряете нить повествования из-за того, что слишком увлеклись чем-то другим. Но о сюжете мы поговорим чуть позже, а пока продолжим за игровой процесс. Поскольку в этот раз BioShock решил особенно удариться в стрельбу, то давайте поговорим о самих перестрелках. Несмотря на то, что они имеют мало общего с предыдущими частями, играются они куда веселее. Они стали гораздо более быстрыми, враги стали умнее и теперь умеют заходить с флангов, поэтому долго сидеть в укрытиях у вас тоже не получится, быстро бегать и оглядываться тоже надо уметь. Большие парни тут также есть, механические боевые роботы, огненные чуваки, зловещие любители ворон. Это все заметно более серьезные угрозы, чем обычные люди, особенно с учетом того, что они нередко атакуют вместе и стараются взять количеством. Против больших чуваков очень эффективно использовать энергетики, которыми можно либо нанести много урона, либо временно сделать их своими союзниками, после чего они самоликвидируются. Серьезно повышенному темпу перестрелок и их механики не подошла бы старая схема управления, и я очень рад, что ее переделали, причем достаточно основательно. Стики стали гораздо более отзывчивыми, особенно это касается правого, который отвечает за управление камерой. Теперь у него практически нет мертвой зоны, а движение он начинает на очень маленькой скорости, что позволяет прицеливаться точнее. Чувствительность и ускорение стали практически идеальными, и раздавать всем свинцовые пироги на все 4 стороны получается вообще без проблем. Это одна из тех игр, в которых можно развернуться на 180 градусов и практически без задержки и прицеливания попасть во врага, который подбирался к вам сзади. Самое интересное во всем этом, что в отличие от предыдущих игр, помощь в прицеливании здесь гораздо менее навязчивая, и часто создается ощущение, что ее вообще нет. И чаще всего это действительно так. При стрельбе от бедра игра действительно не наводит вас на противника, вы делаете это сами. Единственный момент, когда она заметно помогает, это когда вы заглядываете в прицел, глядя при этом непосредственно на врага. Тогда она немного корректирует и наводит прямо на него. Но кроме этого, вы сами по себе. И черт возьми, это прекрасно. Все происходит очень быстро. Вы носитесь по арене, вас окружают, но вы моментально вырываетесь. Дробовик просто идеален. Где-то вдалеке есть турель, не проблема. Ее можно по-быстрому приручить энергетиком и вернуться к стрельбе. Осталось мало здоровья, можно прицепиться к рельсу и по-быстрому смотаться до магазина. На фоне играет быстрая музыка, представляющая себя хаотичную гармонию скрипок и альта, а при убийстве на предельно близком расстоянии раздается грубейший аккорд на пианино. Все это с каждой секундой поднимает уровень адреналина в крови, и каждый раз в конце вы ощущаете себя невероятно крутым. При этом вы далеко не всесильный человек, вас без проблем могут убить. Конечно, в довесок к обычной шкале здоровья есть щит, который тратится в первую очередь, а уже потом здоровье, и он восстанавливается автоматически, если вас несколько секунд никто не трогает. Но в отличие от предыдущих игр, вы не можете нести с собой аптечки и соли для энергетиков. Если вы опустошаете одну из этих полосок, восполнить ее можно только найдя еду или аптечку, но про запас ничего носить нельзя. Это несколько уменьшает ваши шансы на выживание, так что это хороший противовес тому веселью, что творится в бою. И вы здесь не одни, вас сопровождает Элизабет, которая пусть и не помогает вам убивать злодеев, но всегда может найти что-нибудь полезное, вроде патронов или аптечки. Приятно, что во всем этом хаосе она не становится еще одной вещью, о которой стоит волноваться, что на нее напали, убивают, спасите, помогите. Нет, к счастью, обошлось без этого. Но помимо полезных ресурсов, она также может открывать разрывы, что, грубо говоря, переносит из параллельной Колумбии в настоящую какие-либо объекты, грузовые крюки, турели, укрытия и так далее. Эти штуки могут дать значительные тактические преимущества, но есть нюанс. В один момент может быть открыт только один разрыв. Как только вы говорите ей открыть второй, первый тут же закрывается, а значит объект из этого разрыва исчезает до тех пор, пока вы не решите открыть его снова. В общем, перестрелки в BioShock
Bioshock Infinite несравнимо лучше, чем в остальных частях, как в плане механики и их реализации, так и в плане просто ощущений, потому что стволы, несмотря на свой немного карикатурный вид, чувствуются круто. Наконец-то у них появился мощный громкий звук, который заполняет и правый, и левый канал. У них стало гораздо больше отдачи и импакта, потому что враги теперь хоть как-то реагируют на то, что в них попадают. Выстрелы теперь дают больше отдачи, а анимации оружия стали заметно плавнее и реалистичнее, оставив при этом высокую скорость. Поэтому пользоваться ими теперь одно удовольствие, с ними больше не надо бороться и гадать, что это за хрень сейчас произошла. И даже несмотря на то, что здесь появились элементы типичного кавер-шутера, чем Bioshock никогда не был, они не ощущаются чужеродно и не пытаются выйти на первое место. Здесь по-прежнему доминируют схватки на открытых аренах, где вам надо много двигаться, по-прежнему есть спецспособности, но теперь все выполнено на качественно новом уровне, и это все равно ощущается как Bioshock, несмотря на все серьезные изменения. Хотя те вкрапления RPG и выживания, которые были свойственны предыдущим частям, по большому счету теперь утеряны. Апгрейды стали куда более примитивными, валюта теперь на все одна, да и проблем с ней больше нет никаких. В прошлых играх у вас в кошельке в среднем было 200-300 долларов, иногда 400, но при этом было ограничение на 600 баксов. Товары в магазинах стоили достаточно дорого, чтобы надо было хотя бы иногда думать, брать ли сейчас вот это или вон то, и взлом торговых автоматов имел смысл. В Infinite все уже совсем не так. Здесь абсолютно нормальная ситуация, когда у вас в кармане 1000, 1500 и даже больше долларов, а ресурсы стоят еще дешевле, чем раньше. Полный запас здоровья за 36 баксов, 35 патронов для винтовки за 8 долларов. Да, все действительно так и работает, и большую часть времени деньги вы используете чисто номинально, потому что полностью восполнить ресурсы даже с нуля не стоит практически ничего. Тогда на кой черт нужно столько денег? Ответ – улучшения. Они стоят уже очень значительные суммы. Улучшение энергетиков чаще всего стоит больше 1000 долларов, а оружие несколько сотен, так что здесь игра разгуляться не дает. Взлом как таковой практически исчез, и теперь он представляет из себя либо использование энергетика на вражеской турели, либо помощь Элизабет, которая умеет взламывать замки отмычками, которые вам нужно находить. На каждый замок уходит от 1 до 5 отмычек, и все, что от вас требуется, найти их, а затем подойти к замку, нажать одну кнопку, чтобы попросить ее помочь, и подождать пару секунд. Все, вы великолепны. Никакого аналога больших папочек здесь также нет, зато появились анимации нажатий на кнопки, и их много. Поэтому вот. Кроме шуток, в общем и целом геймплей в Infinite стал гораздо более простым по своей сути, что, наверное, не очень хорошо, ведь играть надо уже не настолько вдумчиво, но он пытается это компенсировать высокой динамикой вообще всего и подарить вам ощущение невероятной собственной крутости. Надо сказать, с этим игра справляется неплохо, и подобная структура геймплея хорошо вяжется с усложненным сюжетом. И несмотря на все изменения, ощущение того, что это именно Bioshock, никуда не исчезло и даже не ослабло. Не только из-за того, что тут остались некоторые геймплейные элементы из прошлых частей. В очередной раз атмосфера выстроена просто мастерски. Как я уже говорил, сеттинг здесь представляет из себя полную противоположность предыдущим играм. Процветающий воздушный город, который полон жизни. Казалось бы, все должно быть вообще не так, ведь тут всегда солнечно, цветовая палитра более насыщенная, яркая и жизнерадостная, люди вокруг ходят счастливые, веселятся на ярмарках, занимаются спортом на пляже, вокруг много места, свежий воздух. Это совсем не тот мрачный подводный клаустрофобичный наркопритон из предыдущих игр. Но в этом вся суть. Те игры напускали атмосферу больше визуально, стараясь заставить вас чувствовать себя не в своей тарелке просто одним видом того места, в котором вы находитесь. Конечно, лор в этом тоже прилично помогал, но большая часть ответственности лежит именно на аудиовизуальном дизайне. Bioshock Infinite тоже пугает, но делает это гораздо более тонко. Ведь Колумбия у нас пусть вся такая радостная и живая, но что это за город на самом деле? Это место, в котором царит ультранационализм, религиозный фанатизм и милитаризм. Все вокруг жестко делятся на хороших белых людей и цветных рабов и фриков. Все вокруг вооружены до зубов. Это город, который из-за политики своего основателя и лидера без спроса своего американского правительства вмешался в 1901 году в Ихэтуанский конфликт и уничтожил город Пекин, после чего, считая себя героем, несмотря на осуждение США, вышел из состава страны. Люди здесь считают это событие подвигом Колумбии и ее лидера Захари Комстока, а в память об этих событиях даже построили целый музей. Сам Комсток носит звание пророка, и люди чуть ли не молятся на него, потому что он якобы умеет видеть будущее. Весь город усеян политической пропагандой
пропагандой и статуями пророка. Есть и человек по имени Джеремайя Финк, который владеет своей огромной корпорацией, где производится огромное количество самых разных вещей, и он активно использует рабский труд. Более того, он поглотил почти все более мелкие компании, которые также производили разные товары, и потому стал монополистом. А половина денег с продажи товаров Финка отчислялась самому Комстоку, поэтому большинство людей, работающих в этой компании, а это самый большой работодатель в городе, живут в бедности и едва сводят концы с концами. Поэтому появилось движение повстанцев, которое начало совершать свою революцию, само собой вооруженную. Поэтому по ярким и солнечным улицам Колумбии проливается кровь, все вокруг обращается в хаос и разрушается. Игра показывает сам момент падения империи, а это всегда страшное зрелище. И в этом месте как раз проявляет себя этот сумасшедший контраст. Некогда счастливый и жизнерадостный город моментально превращается в эпицентр насилия и ужаса. Люди в страхе бросают свои жизни и вещи и пытаются как можно скорее эвакуироваться. Какие-то здания и районы сгорают в пожарах, какие-то утопают в горах трупов и крови. Более того, вы, хотите того или нет, становитесь частью этого. Несмотря на всю внешнюю красоту, это, пожалуй, самая жестокая часть BioShock. Уже в первый час прохождения вы размалываете череп полицейскому воздушным крюком, и вы будете творить подобное еще не раз и не два. То, что на вас вываливают значительно больше врагов, чем раньше, это не только геймплейное решение, но и художественный прием, подчеркивающий все то насилие, с которым плотно связана Колумбия. А ближе к концу есть сегмент, в котором игра возвращается к корням и пугает в том числе визуально, и здесь она превращается, конечно, не в хоррор, но момент стрёмный, будь здоров. Там даже впихнули один скример, который срабатывает на удивление хорошо. Вот эти чуваки, кстати, действительно наводят ужас, не только потому, что они выглядят страшно, но и потому, что если они вас засекут, то вам придется долго отбиваться от других врагов. А торговых автоматов тут нет, ровно как почти нет аптечек, солей и патронов, поэтому если вы все потратите, то по большому счету вы станете беззащитным, наедине с домом безумцев, который может вас сожрать. Во всяком случае, на первом прохождении я действительно израсходовал почти всю свою амуницию, и продвигаться дальше было тяжко, но я справился, и после этого было проще. И несмотря на все, что я только что сказал, атмосфера BioShock Infinite формируется не только из каких-то глубинных деталей. Более поверхностные вещи, вроде визуального и звукового дизайна, снова на высоте и заслуживают только похвалы. Антураж повернутого на патриотизме американского городка начала 20 века передан прекрасно. Архитектура в стиле неоклассицизма, шрифты, повсеместные флаги, чисто американские постеры и плакаты, музыка, реклама, вывески из лампочек накаливания и даже одежда, в которой ходят люди. Все это настолько веет старой Америкой, что диву даешься. Даже несмотря на то, что в Колумбии много где дорожки из брусчатки, которыми, насколько я знаю, штаты не славятся. Но здесь же суть в том, что город в облаках летает, а остальная сторона на земле, и страна эта очень автомобильная. А на небесах на машине не покатаешься, там свой специальный транспорт для этого. А какие здесь виды, это просто заглядение. Им помогает здешняя цветовая палитра, в которой достаточно высокая насыщенность, особенно выделены желтые и синие тона, а еще само небо, которое на высоте нескольких километров над уровнем моря немного меняет свой оттенок и выглядит немного не так, как на земле. Его цвет становится чуть темнее и глубже. Самые крутые пейзажи, на мой взгляд, вечерние, когда в мягком, немного бирюзовом небе через облака проглядывают теплые желтые огоньки, и все такое воздушное, так и хочется просто забить на все и прогуляться по этому городу. Звук здесь тоже заслуживает внимания. Во-первых, технически, потому что были исправлены косяки с чрезмерным панорамированием и сведением по громкости из предыдущих игр, теперь все звучит более целостно, реалистично и понятно. Хотя все равно не идеально. Местами диалоги главных персонажей, особенно реплики букеров, все равно звучат слишком тихо, поэтому приходится вслушиваться. Происходит такое нечасто, но тем не менее. Remember, boys and girls, don't be a dimwit. How could you not know that? Must be something particular to Columbia. I loved those stories when I was a kid. They are a bit off. А во-вторых, художественно. Понятное дело, в игре используется аутентичная музыка периода конца 19-го, начала 20 веков, повсюду раздающаяся из радио или граммофонов, и она очень хорошо усиливает эффект, созданный визуальной частью. Более того, она даже специально состарена и содержит много помех и перегрузов, а не звучит чисто как современная музыка или ремастеры старых альбомов и композиций. Это не касается саундтрека, само собой, но это выглядело бы вообще очень странно. Сам он, кстати, по-прежнему на высоте, и все тот же Гарри Шайман все еще задает жару своей
музыкой. На этот раз она по большей части стала быстрее и хаотичнее, чтобы соответствовать новому геймплею и другой структуре сюжета, и инструменты тоже немного изменились. Скрипки теперь другие, стало больше ударных и клавишных, а духовые практически отсутствуют. И вообще музыка звучит гораздо чаще, потому что теперь она включается при каждой новой заварушке, тогда как в прошлых играх саундтрека был минимум, и во время боя он не включался практически никогда. Даже здесь все перевернуто с ног на голову. Но есть еще один интересный эффект, которого я не слышал ни в одной другой игре. В Bioshock Infinite вообще весь звук как будто с особой настройкой эквалайзера, имитирующей старинную звукозапись. Здесь мало низов, весьма заметно выпирает середина и увеличены верхние частоты. Do you know why you were hired to come and get me? I imagine they were interested in meeting you. No doubt for lockpicking lessons. Why you? I never even heard of this place before I got here. Huh. I assumed Columbia was common knowledge below. Guess I got a bit behind with current events. Это звучит непривычно, но очень круто и дополнительно погружает в происходящее. В общем, за атмосферу игре твердая 5 с плюсом. А далее у нас следует сюжет. И что сказать, это самая странная, интересная, наркоманская, мозгодробительная и завораживающая хрень во всей трилогии. Несмотря на свою крепкую связь с первой частью, о которой практически все прохождение казалось бы почти ни слова, она отлично смотрится отдельно от всей остальной серии. И именно так я и познакомился с ней. Вспомнил, что когда-то давно начинал проходить Infinite и забил, а недавно решил уже по-нормальному за нее взяться, и с нее же и начал свое знакомство с Bioshock. Но эта связь делает все еще более занимательным. Если вы не забыли, то это видео спойлерит вообще все, то есть не только саму Bioshock Infinite, но и первую часть тоже, а значит практически всю вселенную, потому что по-другому тут вообще никак. Поэтому с этого момента начинается самый настоящий спойлервиль, который не прекратится почти до самого конца видео. Для тех, кто боится спойлеров, сейчас последний шанс перемотать. Ну, поехали. 1912 год. Букер Дэвид, наш главный герой, плывет в лодке по морю вместе с близнецами Лютес, которые выдернули его из его жизни и дали задание найти одну девушку по имени Элизабет и привести им, чтобы погасить свои долги. Девушка эта находится в Колумбии, куда можно попасть только через специальный маяк, а конкретно реактивную капсулу в нем, которая запустит его наверх. До этого маяка и добирается Букер. Он активирует капсулу и взлетает на километры в воздух. Зона прибытия в Колумбии – это храм, и попасть в город можно только через него. И не просто пройдя напрямую, а приняв баптизм. Дэвид соглашается на это, поэтому отец Уитинг окунает его в воду и чуть не утапливает, поэтому тот ненадолго теряет сознание и видит видение, в котором он, будучи в своем офисе в Нью-Йорке, становится свидетелем нападения Колумбии на город. Очнувшись, Букер выходит в Колумбию и отправляется на поиски девушки, которая находится в огромной башне на острове Монумента. Путь его лежит через весь город, где проходит праздник и ярмарка в честь Дня независимости. По дороге он получает телеграмму от Розалинд Лютес, в которой она просит его ни в коем случае не брать номер 77 на ярмарке, а чуть позже ему вновь встречаются близнецы Лютес, что просят его подбросить монетку. Они ведут счет, по которому видно, что всегда выпадает орел, а решка не выпала ни разу. Продолжая свой путь, Букер видит плакат, показывающий клеймо ложного пастыря, что приведет Колумбию к погибели, буквы АД на правой руке, которые как раз есть у Дэвида. Чуть позже на ярмарке ему выпадает выигрышный номер 77, и ведущий на сцене говорит Дэвиду кинуть мячик в межрасовую пару. Здесь дается выбор: кинуть мячик в пару или в самого ведущего, но вне зависимости от выбора игрока, находящийся рядом полицейский обращает внимание на правую руку Букера и уже готовится расправиться с ним. Но он вырывается и вступает в вооруженный конфликт с полицией, а люди в страхе разбегаются. Вскоре об этом узнает и сам пророк Комсток и связывается с Дэвидом, рассказывая, что знает обо всех его грехах и злых намерениях, и говорит, чтобы тот вернулся туда, откуда пришел. Но он запрыгивает на один из дирижаблей Комстока и пытается направить его к острову Монумента, а одна из последовательниц пророка, находящаяся на этом же дирижабле, сжигает себя заживо ради него, заодно поджигая летательный аппарат, с которого Букер выпрыгивает и приземляется на нужном острове. Заброшенные помещения рядом с башней оказываются какой-то лабораторией, в которой занимались наблюдением над девушкой. Везде расклеены предупреждения о том, что объект наблюдения чуть ли не смертельно опасен, а на нижнем этаже башни находится гигантское странное устройство, названное сифон, издающее жуткие звуки.
Поднимаясь выше, Букер впервые видит и саму Элизабет через окно для наблюдения. И вроде бы ничего в ней особенного, но вот только она открывает разрыв в Париж, где ее чуть не сбивает пожарная машина, но она вовремя успевает его закрыть. И спустя несколько мгновений, когда Дэвид пытается пробраться в ее комнату, он случайно падает внутрь с потолка, а Элизабет, совершенно не ожидав такого, пытается дать ему по голове книгой про квантовую физику авторства Розалинд Лютес. Но Букер быстро объясняется, и вдруг прилетает огромная железная птица с труднопереводимым именем, которая является здесь чем-то вроде смотрителя. Элизабет и Букер сбегают из башни, а птица, пытаясь им помешать и удержать Элизабет, серьезно повреждает башню и рушит все, что рядом с ней. Поэтому беглецы, спускающиеся по тонкому рельсу, падают в воду и едва не тонут. Элизабет в итоге приводит Дэвида в чувство, а потом, слыша музыку рядом, ненадолго убегает глянуть, что там такое происходит. Букер затем находит ее радостно танцующей под эту музыку и, пытаясь привлечь ее внимание, говорит, что может устроить ей поездку в Париж, на что она соглашается моментально, и они сразу отправляются к дирижаблю «Первая леди», на котором они и улетят отсюда. Однако у кассы, в которой они собирались взять билеты, на них нападают, и Букер уже в привычном порядке вещей убивает негодяев, а Элизабет, испугавшись этого, убегает и называет его монстром. Но он догоняет ее и объясняет ситуацию, говоря, что ей не дадут просто так уйти после всего, через что люди прошли, чтобы удержать ее в башне. You think people like that are just gonna let you walk away? You are an investment, and you will not be safe until you are far away from here. What do they want from me? I don't know. That's the last time anyone gets the drop on me. Она успокаивается, хотя мириться с убийствами все равно не особо хочет, так что они продолжают свой путь к дирижаблю. До аэродрома можно добраться через гондолу, отправляющуюся с солдатского поля, но у нее выключила свет, так что нашему дуэту приходится забежать в зал героев, в котором, судя по рекламе, есть специальный энергетик, позволяющий стрелять электричеством. В этом закрытом музее они сталкиваются с человеком по имени Корнелиус Слейд, который расположился здесь со своими людьми. Слейд когда-то давно участвовал вместе с Дэвидом в битве у Wounded Knee, и он категорически отрицает пропаганду Комстока, которая гласит, что основатель Колумбии стал героем в этой битве и в том китайском восстании, потому что знает, что его там на самом деле не было. Он имеет бесконечное уважение к воевавшим солдатам и тем, кто погиб в бою, но, употребив слишком много электрического энергетика, перестал здраво мыслить и стал одержим идеей геройской смерти на войне, а потому он насылает на Букера и Элизабет своих людей, потому что считает, что их смерть от рук настоящего солдата – это лучшая судьба для них, а механические солдаты Комстока – это все от лукавого. В этом музее он направляет их через залы, посвященные тем двум битвам, и продолжает говорить, что героя Комстока там не было, давит на воспоминания Букера о войне и продолжает отправлять на них своих людей. Comstock led the Colombian troops to Peking. Comstock wasn't there! The Boxers took my eye and 30 of my friends! Is there even a stone to mark that sacrifice? Далее они добираются до мемориала леди Комсток, где рассказывается, что она родила наследницу пророка, что сам Комсток спрятал девочку в башне, чтобы защитить от анархистки Дейзи Фицрой, что убила леди, и что Комсток в итоге отомстил за это ей и всему ее движению. Элизабет же говорит, что в ее книгах ничего не было написано про то, что у Комстока был ребенок, и понимает, что этим ребенком является она сама, и что Захари хочет, чтобы она пошла по его стопам, с чем она поначалу смириться не может. No, I can't be. I can't. He wants you to follow his footsteps. Well, I want a puppy, but that doesn't mean I'm gonna get one. Позже выясняется, что электрические энергетики еще у Слейта, а сам он недалеко, поэтому они его догоняют, но он просит Букера убить его. Здесь есть выбор: выполнить просьбу и убить его, на что Слейт скажет, что Букер не изменился и он все еще настоящий солдат, либо отказаться, тогда он будет разочарован и будет думать, что Дэвид теперь одна из тех жестянок, которых создал Комсток, а позже его заберут люди пророка и будут пытать. В конце концов, Букер забирает у Слейта энергетик и вместе с Элизабет возвращается к гондоле и включает ее. Они наконец садятся на дирижабль, и Дэвид задает координаты назначения. Элизабет уже в предвкушении путешествия в Париж сразу понимает, что координаты эти ведут не в столицу Франции, а в Нью-Йорк. Букер начинает объяснять, что там у него есть человек, который простит ему его долги за Элизабет, и она начинает плакать. Он подходит к ней, чтобы успокоить, но она резко бьет его разводным ключом по голове, чем вырубает его. Вскоре дирижабль оказывается окружен кораблями сопротивления, поэтому Лиз паркует его где приходится и оставляет транспорт вместе с Букером, а сама убегает. Сопротивленцы берут дирижабль себе и превращают его в некий мобильный госпиталь.
госпиталь. Когда он приходит в себя, к нему подходит сама Дейзи Фицрой, лидер Глаза Народа, и говорит, что отдаст дирижабль обратно Девиту, если он поможет сопротивлению. А именно, принесет им оружие от одного мастера в Фингтоне, и тогда они в расчете. Его выкидывают с корабля, и он отправляется искать того мастера. Ну и Элизабет, само собой, тоже. Девушка обнаруживается быстро, но как только она замечает Букера, то сразу убегает от него и все время открывает разрывы, чтобы задержать его. В одном из этих разрывов оказываются полицейские, которые задерживают Элизабет, так что Букер отправляется ее спасать. Правда, после этого она продолжает от него убегать, но вскоре на Девита нападает вот этот громила, и он чуть не отправляется в затяжное падение с небес на землю, но Лиз вовремя открывает разрыв с летательным аппаратом, на который падает Букер, и поднимается на нем обратно. Он наконец смог нормально поговорить с ней и объяснить положение вещей на данный момент, поэтому она согласилась помочь сгонять до оружейного мастера, но только потому, что после этого она попадет на дирижабль и улетит в Париж. Do not attempt to follow me, Mr. DeWitt. Elizabeth, I've made an arrangement to get our airship back. You can get us out of here. Yes, I just need to supply enough weapons to arm an entire uprising. And where will we get these weapons? From one of our many friends and allies? A gunsmith in Finkton should be a walk in the park. What do you say, partners? You're a liar, Mr. DeWitt. And a thug. But you're also my only means of reaching Paris. По пути Элизабет находит в шкафчике Слейта, который работал в Фингтоне, дневник своей матери, который стырил Корнелиус. В этом дневнике она находит запись, гласящую, что и леди Комсток думала, что Элизабет это внебрачный ребенок Захари, и она не позволит ей расти в ее доме, и это она заточила ее в башне. Добравшись до мастерской, они обнаруживают, что ни мастера, ни оружия там нет. Его жена говорит, что их забрали плохие полицейские в клуб «Славные времена», так что наш дуэт отправляется туда. В секретных подземных помещениях они таки находят мастера, которого запытали до смерти. Но тут объявляются близнецы Лютес со своей монеткой, которая демонстрирует, что с одной стороны он мертв, а с другой жив. Здесь есть разрыв, ведущий в альтернативную Колумбию, в которой мастер не умирал, его вообще никто не забирал, и Элизабет открывает этот разрыв. Однако здесь у мастера нет инструментов, их конфисковала полиция, и они находятся в отделении в трущобах, куда и отправляются Букер с Элизабет. Пробравшись через целую армию полицейских, они прибывают в отделение, где и находят инструменты, но их так много, что унести их самим не получится. Однако есть разрыв, через который видно, что инструментов здесь уже нет. Элизабет его открывает, и они попадают в третью Колумбию, в которой Глаз Народа уже вовсю ведет свою революцию, а бойцы узнают Букера на улице и говорят, что он герой. Даже есть агитационные плакаты с Девитом, мучеником революции, который вместе со Слейтом сжег зал героев. У Букера идет кровь из носа, потому что у него возникают воспоминания из нескольких вселенных одновременно, что не очень хорошо для головы. Элизабет, увидев трущобы, стала надеяться, что Дейзи и ее революция сделают жизни людей лучше, а вот Букер считает, что между Фицрой и Комстоком разницы нет. В этой вселенной оказывается, что оружейник и его жена убиты, и Лиз уже начинает сомневаться в своих действиях. Но они двигаются в сторону первой леди, вместе с сопротивлением пробиваясь через солдат-основателей и даже уничтожают вражеский дирижабль. В лифте с ними связывается Дейзи и говорит, что своими глазами видела, как ее Букер погиб за революцию, а этот Дэвид говорит, что у него есть оружие и он готов его обменять на воздушное судно. Фицрой же считает, что говорит либо с самозванцем, либо с привидением, и этот человек лишь все усложняет, так что теперь Глаз Народа против нас. Вскоре Элизабет и Букер видят, как Дейзи убивает Финка, а затем грозится убить его сына. Лиз просит Букера отвлечь ее, пока она подкрадется к ней и что-нибудь с этим сделает, и в итоге она убивает Дейзи валявшимися рядом ножницами. Шокированная тем, что она только что сделала, она убегает к дирижаблю и не откликается на зов Букера. Он заводит транспорт, и Элизабет подходит к нему сзади в новой одежде и с короткими волосами. Она спрашивает его, куда лететь, в Нью-Йорк или в Париж, но едва она успевает это сказать, как снова появляется та птица и ломает дирижабль, и они падают обратно в Колумбию. Перед ними снова возникают Лютесы, которые говорят, что птицей можно управлять с помощью специального музыкального инструмента, а Лиз и Дэвид отправляются к дому Комстока. So where is he? Of course. Well, at least they left the piano. Через какое-то время птица снова их настигает, но они успевают спрятаться, так что разрушить их планы в очередной раз созданию не суждено, и оно улетает. После этого Элизабет кладет руку Букера себе на шею и просит его, чтобы он ни при каких обстоятельствах не позволил птице вернуть ее в башню. Back there at the shop. What you asked me to do. Let's not discuss it. No, what did that thing do to you? If he were to take me back, that's death, Mr. DeWitt. Or something so like it, I cannot tell the difference.
Добравшись до дома Комстока, они обнаруживают, что открыть ворота можно только правильным отпечатком пальца, а такой есть как раз у леди Комсток. Элизабет собирается отрезать руку покойной, чтобы войти, а Букер пытается уговорить ее этого не делать, напирая на хоть какую-то семейную связь, но раз она не собирается отступать, то он решает сделать это сам. Но когда он пытается открыть гроб, свет внезапно выключается, а небольшой сифон, установленный здесь, использует Элизабет, чтобы частично возродить ее мать в виде привидения. Помимо того, что это вызывает жутко нудный босс-файт, поделенный на 3 части, это еще и отправляет нас по стопам привидения, которое желает нам что-то показать. Оно приводит нас к лаборатории лютесов, где выясняется, что Комсток использовал разрывы с помощью устройства лютесов, чтобы заглядывать в будущее, чем и получил звание пророка. Но частое использование разрывов привело к очень быстрому старению и стерильности, поэтому он попросил лютесов найти ему кровного наследника в других реальностях, и ей оказалась Элизабет. Леди Комсток, однако, в это не верила и думала, что она родилась от связи своего мужа с Розалинд Лютес. Но пророк начал бояться, что она может проболтаться о настоящем происхождении ребенка, поэтому он убил ее, а в преступлении обвинил Дейзи Фицрой, которая тогда была их служанкой. В другом разрыве становится ясно, что он хотел убить и лютесов и заказал убийство Финку, потому что только он мог заставить это выглядеть как несчастный случай. В итоге что-то пошло не так, и из-за проблем, возникших с устройством лютесов, они теперь стали существовать во всех вселенных одновременно и обрели способность перемещаться во времени и пространстве. Вернувшись к дому Комстока, они вновь сталкиваются с привидением, но на сей раз Элизабет удается с ней поговорить и успокоить, рассказав, что это не она во всем виновата, а Комсток. На этом они мирятся, привидение матери ломает ворота дома, а наш дуэт проходит внутрь. Но далеко уйти не выходит, им снова мешает птица. Теперь она бросает Букера в ближайшую башню, и он ненадолго отрубается, а когда приходит в себя, то видит, что птица все еще пытается его прикончить. Но ее внезапно останавливает Элизабет, извинившись и попросив вернуться с ней домой. Take me back. Take me home. Please. Птица принимает извинения и забирает Элизабет, оставляя Букера одного. Он идет дальше к дому Комстока, но пройдя половину моста, обнаруживает, что вокруг везде снег, хотя сейчас июль. По пути он находит несколько разрывов и аудиожурналов, из которых становится ясно, что уже в течение как минимум полугода над Элизабет здесь ставили опыты, пытали, промывали мозги и что только не делали, и на самом деле кто бы знал, сколько времени прошло. Вскоре он начинает слышать крики Элизабет, она зовет на помощь. Открыв заблокированную дверь, он обнаруживает, что это был всего лишь разрыв, и чуть дальше он видит саму Элизабет, мирно стоящую в дверях. Она протягивает ему руку, и оказывается, что сейчас уже 1984 год, и ей уже больше 90 лет. Она все же стала наследницей Комстока, и Колумбия под ее управлением нападает на Нью-Йорк. Она дает Букеру бумажку с шифром, которую просит отдать себе из правильной реальности, и перемещает его обратно в 1912. Он добирается до помещения, в котором ученые Комстока пытаются проводить какую-то операцию над Элизабет, находящейся в сознании, и отключает сифоны, ограничивающие ее силы, поэтому она тут же открывает разрыв в поле с бушующим ураганом, куда уносит ученых. Букер подходит к ней и освобождает ее, и теперь она уже твердо намерена покончить с пророком. Букер говорит, что сделает это за нее. Harris, Elizabeth. Remember, you wanted to go We're to... not leaving. We are going to find Comstock. Why? You saw what he turns me into. I will not allow that. And so what, you're going to kill him? This is where you start moralizing, Booker. You forget. I know you. I'm not going to let you kill him. Really? Booker? What are you going to do to stop me? Not a damn thing. Because I'm gonna do it for you. Они выходят из дома Комстока и видят его собственный флагманский дирижабль и добираются туда. Там они находят Комстока, и он говорит, что во всем, что произошло с Элизабет, виноват Букер. Он просит ее спросить Дэвида о том, почему у нее нет мизинца, и между ним с Элизабет начинается борьба. Букер разнимает их и в порыве ярости бьет пророка головой о маленький фонтанчик и утапливает его в нем, пока на фоне Элизабет просит его остановиться. Но уже поздно, Комсток убит. Но Лиз все же спрашивает его про палец, на что Букер отвечает, что он ничего не знает, но у него идет кровь из носа, и
индикатор воспоминаний из разных вселенных, так что она понимает, что он точно что-то знает, но не может вспомнить. Поэтому он предлагает уничтожить главный сифон, что стоит в башне Элизабет, чтобы снять с нее последний ограничитель, и чтобы она смогла создавать разрывы и увидела правду сама. Они выходят на мостик, чтобы направить дирижабль к башне, но в этот момент к нему подлетают корабли сопротивления и массово высаживаются на дирижабль, а Элизабет наконец расшифровывает послание с бумажки. На нем были ноты, которые надо сыграть на специальном инструменте, чтобы управлять птицей, и этот инструмент обычно установлен в статуях Комстока, одна из которых находится и здесь тоже. Элизабет ломает ее, достает эту флейту и играет на ней, и к ним действительно прилетает птица, которую они просят помочь защитить дирижабль от повстанцев. После затяжной битвы они все же долетают до башни, и Элизабет дает дудку Букеру, чтобы тот указал птице уже до конца разрушить строение. Но она сразу выходит из-под контроля, а Элизабет, теперь полностью свободная, открывает разрыв в Восторг, в который попадает и летающее создание. Но оно оказывается снаружи, и под давлением океана птица не выдерживает и погибает. Они садятся в батисферу и всплывают на поверхность к маяку, и Лиз говорит, что видит 1000 дверей. Они входят в маяк, но за дверью оказывается море с тысячами других таких же маяков. Каждый из них это своя вселенная, и Элизабет видит их все сразу. Они все в чем-то одинаковы и все в чем-то отличаются. Одна из дверей приводит их к моменту из жизни Букера 20-летней давности, когда он после битвы при Вундед-Дни пришел к баптистам, чтобы очистить свои грехи. То же самое происходит и здесь. Отец Уитинг протягивает ему руку и предлагает принять баптизм, на что Букер соглашается. Однако отказывается в последний момент, понимая, что погружение в реку ничего не изменит, и просит Элизабет открыть разрыв в Париж. Она отказывается, говоря, что им еще надо найти Комстока. Следующая дверь ведет в офис Девита. На пороге стоит Роберт Лютес и требует отдать ему девочку, чтобы стереть долги. Букер проходит в детскую комнату и видит там свою дочь, но он не помнит, что она была там тогда. Но он все же отдает ее Лютесу, который говорит, что мистер Комсток простил его долг, и закрывает за собой дверь. Букер снова ее открывает и уже плывет в лодке вместе с Лютесами и Элизабет, которая продолжает возвращать ему память. Он продолжает настаивать на том, что сделка была отправиться в Колумбию взять Элизабет, но у него снова идет кровь из носа. Дэвид все еще просит свалить отсюда, ведь он убил Комстока. Но только в одной вселенной, говорит Элизабет, в миллионах других он все еще существует. И единственный способ избавиться от него везде – это сделать так, чтобы он в принципе не рождался. А следующая дверь открывается в переулок, в котором Лютес и Комсток с дочерью Букера пытались вернуться в Колумбию через разрыв. Букер успевает схватить Комстока и пытается вырвать из его рук своего ребенка, но тот оказывается сильнее и затягивает себя с девочкой в разрыв, который закрывается в эту же секунду. Но на самую малость слишком рано, и ей отрезает мизинец. Так становится ясно, что Элизабет на самом деле Анна Дэвид, дочь Букера. И именно благодаря тому, что она существует в двух вселенных одновременно, она и имеет свои способности. Они возвращаются в лодку с Лютесами, и теперь уже Букер желает прикончить Комстока. Перед следующей дверью Элизабет останавливает его и спрашивает, действительно ли он этого хочет. Он подтверждает, только так он сможет искупить свои грехи перед ней. И дверь открывается прямо перед отцом Уитингом. В одной вселенной Букер отказался принять баптизм, а в другой он уже согласился и стал другим человеком, имя которому Захари Хейл Комсток. Перед ним появляются другие Элизабет из других вселенных, и еще до того, как он успевает принять решение, он разрешает ему топить себя в реке. Вслед за умирающим Дэвидом исчезают Элизабет из других вселенных, ведь там Комстока больше не существует, и остается только одна, с которой мы и прошли весь этот путь. Финал. А нет, есть еще сцена после титров, в которой Букер в своем офисе слышит плач своей дочери, открывает дверь в детскую и... конец. Как я и говорил, это самая мозголомательная история во всей трилогии, со всеми этими альтернативными вселенными и временными линиями, и это действительно долбанный Инсепшн Нолана. Чтобы все это полностью переварить, нужно немного времени, что в видеоиграх встречается не так уж и часто. Но из моего пересказа можно задать один вопрос. Вроде бы я говорил, что все это как-то крепко связано с первой частью серии, но этого что-то не видно. Как так? Всему свое время, друзья, у нас впереди еще сюжетное дополнение. Эта же игра хоть и раскрывается в контексте еще лучше, но при этом она отлично работает сама по себе, поскольку все внимание уделяется новым персонажам, новым местам, новой истории. И выполнено это на высшем уровне. Персонажи прописаны прекрасно, и не выделить здесь Элизабет я просто не могу, даже при том, что все про нее уже все сказали. Это одна из лучших протеже главного героя в видеоиграх в смысле того, как написан персонаж. А написан он так классно, что едва не перетягивает на себя все внимание. Это молодая девушка, которая почти всю свою жизнь провела, будучи заточенной в башне, охраняемой огромным свирепым монстром. Несмотря на свою начитанность, она, разумеется, достаточно наивна и ведет себя почти как ребенок поначалу. Это искренне
Искренняя радость, которую она испытывает впервые в жизни, вырвавшись на свободу, моментально вызывает улыбку и начинает влюблять вас в персонажа. Чем дальше, тем больше интересного мы о ней узнаем, а происходящие вокруг события заставляют ее быстро взрослеть. Настолько, что Элизабет в начале игры и в конце – это очень разные люди, в которых кроме внешности весьма мало общего. В начале она в ужасе убегает от Букера, который убил людей, напавших на них, и верит в то, что, улетев в Париж, все ее проблемы будут решены, и будет она жить долго и счастливо. В конце же она про этот Париж толком и не думает, это самая меньшая из проблем. Есть один плохой человек, который сотворил много зла, в том числе лично ей, и сделал так, чтобы оно продолжило совершаться и после его смерти, и его надо остановить, иначе каюк, конечно, не всем, но очень многим. А учитывая природу его происхождения, сделать это будет ни разу не просто, но она уже полна решительности и сил, чтобы выполнить эту задачу. Элизабет ценный компаньон, она и в бою поможет, и где-то обстановку разрядит, и вообще она классная. Настолько, что в те моменты, когда вы остаетесь без нее, создается ощущение, что не хватает чего-то действительно важного, как будто вам оторвали руки. Сразу приходит чувство дискомфорта, по ней даже начинаешь скучать. Когда персонаж вызывает подобные эмоции, значит он прописан хорошо, в данном случае просто отлично. Ведь не только действия и развитие героя делают его хорошим, здесь важно и внимание к мелочам. То, как она ходит довольная сахарной ватой в руках, ее часто саркастичные реплики. I'll be certain to attend to that distinction, Booker. And there's a moment when we're not being shot at. If you're interested, I've spotted some supplies over there. Искренняя любознательность по отношению к этому миру, который не похож на то, о чем она читала в книгах, и даже ее реакция на игрушки, которые она рассматривает в магазине. И я молчу про сцену, в которой нас подводят к первому знакомству с ней, когда эта огромная лаборатория, усеянная большими знаками «смертельно опасно», вдруг приводит к обычной на первый взгляд девушке. Это потрясающий контраст, который тоже идет в копилку классных моментов с Элизабет. Мне это даже напоминает вот эту сцену из Portal 2. Все эти мелочи дополнительно усиливают образ и делают его более запоминающимся, и в итоге представить Bioshock Infinite без Элизабет просто нельзя, она неотъемлемая часть этой игры. Отдельное спасибо Кортни Дрейпер за фантастическую озвучку. Можно сказать, что благодаря всему этому она оставляет самого протагониста Букера Девита в тени, и в какой-то степени это даже правда. Но так и должно быть, даже несмотря на то, что он настоящий персонаж, впервые в серии, а не просто немая камера с двумя руками. У него есть свой голос, своя история, свои проблемы, свои мнения. Как персонаж он задуман не сильно выделяться, даже на обложке это обычный хмурый мужик с большим дробовиком. Да и озвучка в исполнении Троя Бейкера у него достаточно монотонная и не особо эмоциональная, за исключением некоторых особых моментов. Так и должно быть, и это создает контраст с его весьма непростой и интересной характеристикой и тем, кто он вообще такой. Это человек, который еще несовершеннолетним прошел войну, который женился и завел ребенка в самой молодости, но быстро их потерял, в том числе из-за своего пристрастия к азартным играм и алкоголю, и который все эти годы пытался хоть как-то сводить концы с концами. Но при этом он же основатель города, который мог существовать только в самых диких мечтах. Он же его лидер, который крайне своеобразно видит мир и чуть что может учудить такое, что мало не покажется. Да, номинально это уже другой человек, но по факту-то тот же, он просто взял себе другое имя и радикально изменил курс своей жизни, а за ней и тысяч других людей. А тот факт, что до самого конца мы не знаем о том, что Букер и Комсток это один и тот же человек, делает это открытие еще более захватывающим. Как-то не до конца укладывается в голове, что такие разные личности на самом деле могут быть просто разными жизненными путями одного человека и к насколько разным последствиям они приводят. И все от одного простого решения в разных вселенных, принять баптизм или нет. Кстати, о разных вселенных. Это как раз самая мозговыносящая часть здешнего сюжета, настолько, что видимо даже сценаристы не вытянули и допустили не очень большую, но весьма очевидную сюжетную дыру. Когда наш дуэт отправляется за оружием для Дейзи, они обнаруживают, что ни мастера, ни пушек нет, их забрала полиция. Поэтому они идут в полицию, где находят целую гору стволов, которую они не могут унести с собой, и там же есть разрыв, через который видно это же самое помещение, но уже без оружия, из чего они делают вывод, что в той вселенной все нормально и можно решить все вопросы уже там. Перед тем, как открыть разрыв, Элизабет говорит, что назад пути нет, и они перемещаются в другую Колумбию, в которой восстание уже всех давит и побеждает, а главное, Дейзи знать не знает ни о какой сделке, что логично, но эти двое все еще продолжают как-то решать этот вопрос. И в
в итоге перемещаются в третью вселенную, хотя смысла в этом уже никакого нет, потому что в этих вселенных уже нет никакой сделки. Понятия не имею, как они столь явный косяк проглядели. Хотя с подобной темой в принципе налажать и запутаться достаточно просто, но это я уже зачем-то пытаюсь оправдать сценаристов. Кроме этого же здесь все весьма логично, пускай и несколько запутанно. Особенно благодаря сцене после титров, где Дэвид оказывается в своем офисе и слышит плач своего ребенка. Это Анна? Он ее не отдавал? Или за ней вообще не приходили? Что тут происходит вообще? В этом моменте я до сих пор не до конца разобрался, так что если вы прошли игру и у вас есть какие-то теории, буду рад увидеть их в комментариях. В остальном все вполне доступно для понимания, если немного подумать. И приятно, что игра заставляет хотя бы немного применить мозг, при этом почти не скатываясь в какие-то заумные пространные рассуждения и метафоры. Нам тут лишний пафос не нужен. И получается, что сюжет тут прям классный, персонажи интересные и круто написанные, тема достаточно занимательная и сложная, а повествование, несмотря на варьирующийся всю дорогу темп, не ощущается каким-то странным, недоделанным или что-либо еще. Тем более, что в среднем оно все же просто постепенно ускоряется в течение всего прохождения, а отклонения от этого среднего значения обычно достаточно небольшие по продолжительности. Поэтому там, где вдруг становится быстрее, это не выматывает, а там, где медленно, не становится затянуто. Дополнительный плюс в карму от меня идет за то, что протагонист в этот раз умеет разговаривать и вообще является хорошо проработанным персонажем. В данном контексте немой герой смотрелся бы уже странно, в отличие от первых двух игр, так что спасибо разработчикам за то, что не стали продолжать эту традицию. Ну и вид от первого лица снова вполне уместен, потому что без него не особо получится передать моменты, в которых у Букера образуются воспоминания из разных вселенных, моменты, где он несвойственно для себя выходит на эмоции и так далее. На них здесь все и строится, и они держат на себе эту перспективу повествования. Почему я говорю про это уже в третьем видео подряд? Потому что это тоже художественный прием, и его надо использовать с умом. Он далеко не везде вписывается. Как по мне, он нормально работает только тогда, когда у протагониста есть какие-либо сильные личные переживания, которые лучше всего передаются именно если поставить себя на его место, а значит включить вид от первого лица. Это не везде нужно, и не везде это используют правильно, и поэтому я скептически настроен по поводу Cyberpunk 2077. Из всех материалов, что пока доступны, я до сих пор не увидел ничего, что оправдало бы вид от первого лица в достаточной степени, тем более с учетом того, что разработчики вроде бы как решили, что даже кат-сцены только от первого будут и никакой альтернативы больше нет. Даже немного излишняя кастомизация персонажа уже не имеет смысла, потому что игрок почти никогда не сможет увидеть своего персонажа. В чем прикол тогда? Ну да ладно, я отвлекся. Главное, в Bioshock Infinite для вида от первого лица есть хорошее обоснование, и потому он выглядит естественно и не вызывает вопросов. Самое интересное в сюжете этой игры это то, что он работает сразу на двух уровнях. Во-первых, повторюсь, это самостоятельная история, которую вполне можно увидеть отдельно от остальной серии и ничего при этом не потерять. А во-вторых, вся игра это одна большая экспозиция для своего собственного дополнения, которое для максимального эффекта требует понимания сюжета и первой Bioshock, и Infinite, и одновременно использует контексты обеих игр. И вот об этом дополнении сейчас и пойдет речь. Burial at Sea – это то самое связующее звено, которое сводит вместе первую и последнюю части серии, которые на первый взгляд не имеют ничего общего сюжетно. Но на самом деле это дополнение повествует о тех событиях, благодаря которым первый Bioshock собственно и случился, и дополнительно расширяет его предысторию. Не везде успешно, но там, где у нее получается, это отрыв башки. Не везде успешно в большей степени адресуется первому эпизоду из двух. Он у нас очень короткий, длится всего часа полтора, если не тормозить. И как ни прискорбно это признавать, но первый эпизод это скорее филлер. Да, тут есть важные события, но их ничтожно мало на фоне всего остального. Конечно, приятно, что оно впервые дает увидеть восторг в своем расцвете, пускай и не задерживается в оживленном районе надолго. И даже геймплей возвращается примерно к тому же виду, что был в первой части. Аптечки, замедленный темп, отсутствие больших перестрелок, маленький запас здоровья и денег и так далее. Но мы тут скорее ради сюжета. Что ж, сейчас перескажу его в двух словах. Канун нового 1959 года. Рапча. В темный офис частного детектива Дэвида заходит девушка, представившаяся как Элизабет, которая говорит, что знает, где можно найти его приемную дочь Салли, которую похитили, когда он заигрался в игорном доме. В итоге он так и не смог ее найти и стал считать, что она теперь мертва. Вместе они отправляются на поиски и приходят к местному типа художнику Сандеру Коэну, который должен об этом что-то знать. И он знает, но рассказать об этом хочет только после того, как эти двое станцуют для него. Но танец ему не нравится, поэтому он бьет их током, а затем отправляет на бодисфере до затопленного хозяйственного магазина Фонтейна, который стал тюрьмой для него самого и его последователей, и говорит, что здесь они найдут то, что ищут. Там они видят, как Сплайсер пытается вытащить из вентиляции какую-то девочку, и первая их мысль – это Салли. Когда они разобрались с негодяем, девочка уже
вернулась обратно в вентиляцию и больше не откликается, поэтому Элизабет предлагает закрыть все выходы из вентиляции, кроме одного, а затем повысить температуру, чтобы выкурить ее наружу. Они это делают, и план срабатывает, вот только девочка, которая уже превратилась в младшую сестренку, сидит на выходе и сопротивляется попыткам Букера вытащить ее. Тут как раз подходит большой папочка и нападает на него, поэтому ему приходится с ним разобраться, а затем он снова подходит к вентиляции, чтобы продолжить выдергивать оттуда Салли. И тут Лиз раскрывает, что этот Букер на самом деле последний оставшийся Комсток, который решил сбежать от своей прошлой жизни и забыть свои грехи. И ему наконец явилось воспоминание, в котором он пытается отобрать дочь у Девита через разрыв, но он закрывается слишком рано и ей отрезает сразу всю голову. Поэтому он, чувствуя вину, попросил лютесов отправить его в восторг через разрыв, что вызвало и проблемы с памятью, и Элизабет здесь как раз за тем, чтобы от него избавиться. В этот момент папочка, которого, видимо, убили не до конца, подходит к Комстоку сзади и пронзает его насквозь своим буром, чем его и убивает. На этом первый эпизод заканчивается. Как-то так. Несмотря на неплохой замес, большую часть времени мы то ищем нужный плазмид, потому что без него не добраться куда надо, то закрываем вентиляцию, в общем выполняем не самые интересные задания, и потому этот эпизод ощущается как филлер. Главные моменты здесь, где происходит что-то важное, это вступление и самая концовка. Все остальное, ну не шум конечно, но что-то близкое к этому. Сюжет там двигается очень слабо. Мне даже особо не про что тут распространяться, поэтому пока свежее перескакиваем ко второму эпизоду, где все уже куда интереснее. Начинается все с того, что Элизабет спокойно себе сидит в парижском кафе, а потом прогуливается по набережной. Все с ней здороваются, приглашают к себе, но тут она видит впереди девочку с красным шариком. Улица пустеет, моментально начинается сильный дождь, а Элизабет пытается догнать девочку. Ее преследуют видения с Салли, в которых она пытается извиниться перед девочкой. Но потом она приходит в себя в том же магазине Фонтейна, где видит перед собой, как Атлас и его люди разбирают тот погром, который здесь случился, и забирают себе ребенка. А еще они почти успевают добить Элизабет, как к ней является видение Букера и подсказывает ей, что говорить. Она рассказывает Атласу, что она помощница Йису Чонга, и она может помочь Атласу и его друзьям вернуться в город в обмен на Салли. Он не доверяет ей, но соглашается, поэтому Лиз начинает свой путь к лаборатории ученого. На выходе из магазина она обнаруживает свое собственное тело и вспоминает, как ее убил тот же самый папочка, что грохнул Букера в конце прошлого эпизода, и теперь она последняя оставшаяся Элизабет, причем самая обычная, с обычным мизинцем и без возможности открывать разрывы. Близнецы Лютес предупреждали ее, что это случится, если она вернется в восторг, но она все равно вернулась, чтобы спасти девочку, перед которой чувствовала вину. Спустя какое-то время она добирается до импровизированной лаборатории Сучонга, где обнаруживает сломанное устройство лютесов, способное открывать разрывы. Она понимает, что его можно починить и с его помощью переместиться в Колумбию, чтобы достать там частицу лютесов, специальное вещество, благодаря которому город и парит в небесах, и его же можно использовать, чтобы поднять со дна океана этот магазин и выполнить свою часть сделки. Но ученый запирает ее в лаборатории, обвиняя в том, что она сломала его устройство, но она говорит, что знает, как его починить, поэтому он ее отпускает. Она находит нужные детали и заменяет сломанные, а затем открывает разрыв в Колумбию, в которой уже совершается революция, на дирижабль Первая Леди, который летает как раз на этой частице и берет оттуда запасную. Но вернуться обратно она не может, потому что Сучонг закрывает разрыв и обещает его открыть только если Элизабет принесет ему клок волос из лаборатории Финка. Поэтому ей приходится идти туда, и по пути она видит, как с Дейзи разговаривают лютесы и просит ее захватить в заложники сына Финка, чтобы заставить Элизабет убить ее и тем самым сменить свои взгляды на жизнь. Вскоре она добирается до лаборатории и видит там много интересного. Оказывается, Финк и Сучонг регулярно работали вместе над схожими проектами, и Финк пытался связать ту самую большую птицу с Элизабет, как и Сучонг пытался связать папочек с сестренками. Только у первого ни в какую не получалось сделать это самостоятельно, и в итоге связь у птицы произошла сама по себе, после того, как она врезалась в башню Элизабет, а та помогла ей. С тех пор птица и стала ее усиленно защищать. А Yi пытался найти этому научное объяснение в том самом клочке волос. Он думал, что ДНК в нем имеет какое-то особое свойство, которое поможет ему в своей работе. Элизабет находит банку со своими собственными волосами, возвращается обратно в восторг и отправляет их ученому, после чего с ней на связь выходит Эндрю Райан и говорит, что Сучонг не имел права заключать с ней эту сделку без его согласия и сам пытается с ней договориться. Либо она становится на его сторону, либо его люди, которых он уже прислал в магазин, чтобы добить последователей Атласа, разберутся и с ней тоже. Она отказывается, а потому вынуждена защищаться. Вскоре она добирается до офиса Фонтейна,
в котором по планам здания на потолке сходятся основные опорные конструкции, к которым можно прикрепить частицу и поднять здание, что она и делает. Но ее уже ждали люди Атласа, и один из них придушил ее хлороформом и забрал с собой. Он стал ее допрашивать, пытаясь узнать, где находится некий туз в рукаве, но Элизабет говорит, что не знает этого, поэтому он вкалывает ей сыворотку правду, но перебарщивает, поэтому она отключается. Через 2 недели она просыпается и видит перед собой Атласа, у которого, как ни странно, тот же самый вопрос. Однако он действует уже куда более жестко и грозит сделать лоботомию, что в итоге приводит к одной из самых мерзких и противных сцен, которые я когда-либо видел не только в играх, но и в кино тоже. The pick across your eyeball, still now, and resting it on your skull. There's about a bit over 1/4 of an inch of bone between the pick and your prefrontal lobe. And that's where this little fella comes in. I don't... It was just a wee tap. But I don't expect it'll take more than a few of those to reach the meat. Но Рис не сдается и продолжает говорить, что не знает. Поэтому Атлас вытаскивает свой туз из рукава и пытается проделать ту же процедуру над Салли. Здесь она уже, мягко говоря, начинает нервничать, но с помощью воображаемого Букера вспоминает одно из будущих, что она видела, и говорит Атласу, что туз находится в клинике сучонка, а затем сама отправляется за ним. Осматривая лабораторию, она натыкается на сломанного папочку, который лежит, не может встать и блокирует ей проход, а рядом сидят 2 сестренки и чего-то боятся. В итоге Элизабет говорит им перелить немного своего Адама ему, что срабатывает. Папочка поднимается на ноги, а с сестренкой-донором у него появляется связь. И спустя пару минут это приводит к смерти сучонга, чье тело было показано еще в первой игре. Он ходил по кабинету, упорно пытаясь что-то понять, но к нему подбежала сестренка и стала его донимать. Он сгоряча дал ей пощечину, поэтому тут же пришел папочка и насадил его на свой бур, который вместе с ученым застрял в столе. На этом же столе Элизабет находит и туз, одну небольшую бумажку с закодированным сообщением. Эту бумажку она приносит Атласу, зная, что он в итоге ее убьет. Что и происходит, он сразу же сильно бьет ее по голове, от чего она почти теряет сознание, но потом он смотрит на содержимое бумажки и понимает, что не может это прочитать, поэтому просит ее расшифровать послание. Она ловит еще одно воспоминание, в котором видит Джека на самолете и то, что он в итоге сделает. Поэтому теперь, будучи уверенной, что это впоследствии убьет Атласа, раскрывает шифр, который оказывается той самой кодовой фразой «Будь так добр», которой Атлас в первой игре управлял Джеком. И теперь злодей наносит ей смертельный удар гаечным ключом по голове, и свои последние минуты жизни последняя Элизабет во всех вселенных проводит наедине с Салли на дне океана. Конец. И вот теперь у нас есть на руках весь мастер-план. Bioshock Infinite — это и самостоятельная история, и экспозиция для своего дополнения, потому что без нее оно становится похоже на полную бессмыслицу. А сама Burial at Sea — это объяснение того, что, как и почему произошло в первой части. Это значительное расширение ее предыстории и лора, которое дает ответы на последние оставшиеся вопросы. Пускай, может, иногда не самые важные, но зато когда она показывает что-то, что вы уже видели в первой игре, а затем рассказывает, как это произошло, происходит момент из разряда «ну ни хрена себе, как оно было, оказывается», и вместе с этим добавляет много веса событиям первой Bioshock. Именно благодаря Элизабет таки развязалась гражданская война в восторге. Благодаря ей, пускай и косвенно, погиб от рук собственного творения один из лучших ученых города. И именно благодаря ей Джек сел на самолет, уронил его в океан, а затем сделал то, что сделал в оригинальной игре. Это как бы значительные события, и видеть их расширенное объяснение очень приятно. Другое дело, что не всем такое объяснение может понравиться, ведь столько всего произошло благодаря одной только Элизабет, это уже даже какая-то Мэри Сью получается. Возможно, это и так, я даже не стану особо спорить, но благодаря тому, как это подается, это практически не ощущается. А если немного пораскинуть мозгами над тем, как мог эволюционировать этот персонаж после всего, что произошло между основной Infinite и первым эпизодом дополнения включительно, то в этом даже можно увидеть кое-какую логику. Как я вижу, заключается она в том, что Лиз со временем стала другим человеком. Сначала ее заставили убить Дейзи, чтобы перевернуть сознание
сознание, избавить от детских взглядов на жизнь и подготовить к тому, что она должна будет сделать в дальнейшем. Потом она увидела все параллельные вселенные и уничтожила Комстока, а когда узнала про еще одного, избавилась и от него тоже. И если взять Элизабет даже из концовки Infinite и Элизабет из Burial at Sea, это уже разные персонажи, потому что такое бесследно не проходит. В дополнение она даже курить начала, не говоря уже о том, что она стала более холодной, серьезной и грубой, что ли. Я удивлен, что она в принципе в сумасшедший дом не попала, я не знаю. Но это и привело к тому, что теперь она ни перед чем не остановится ради своей цели, а раз из-за этого она уже поплатилась своими способностями и по большому счету своей жизни тоже, то уже какая разница? Можно уже просто взять и закончить начатое, во всех смыслах. Тут уже пофигу, геройствуешь по пути или нет. Хотя внезапное лишение способностей, которые были с ней всю жизнь, тоже не вселяет оптимизм. Это как раз ощущение того, что ты не в своей тарелке, это стресс и все, что с ним связано, это тоже проверка характера и в какой-либо степени изменение поведения. Так что я принимаю такое развитие событий, я смотрю на первую Bioshock с учетом этого, и я еще больше восхищаюсь аркой этого персонажа и тем, какой путь прошла Элизабет. Сам сюжет написан в целом неплохо, хотя некая филлерность все равно ощущается, пускай и далеко не в таких масштабах, как в первом эпизоде. Здесь вам тоже нужно выполнять достаточное количество заданий, не совсем относящихся к основной сюжетной линии. Тот же поиск деталей для ремонта устройства лютесов. Пока вы ищете запчасти, сюжет стоит на месте как вкопанный, и это примерно минут 15-20 времени. Так-то немного, но в масштабах самого эпизода достаточно ощутимо. Но опять же, здесь этого гораздо меньше, ровно столько, сколько нужно, чтобы не раздражало, так что особо ругать за это я эпизод не буду. Тем более, что в противовес этому идет все же высокая насыщенность событиями. То вы прыгаете через разрывы между двумя городами, то разбираетесь со своим мозгом и его воображаемым другом, то раскрываете страшные тайны, и все в течение примерно 4 часов. И здесь надо сказать, что в отличие от основной Infinite, дополнение уже не очень работает, если вы не играли в первую часть, очевидно, поэтому без ознакомления с оригиналом его лучше не трогать. DLC требует хоть какого-то понимания контекста, персонажей и событий первой игры, и без этого теряется значительный слой информации, что в итоге приводит к неполному пониманию ситуации, а значит не таким сильным впечатлением. Ну и последний раз про первое лицо, с которым здесь все в порядке. Раз уж повествование идет от лица Элизабет, у которой случились беды с башкой, то передать это как-то надо, и лучше всего это происходит именно в такой перспективе. Ведь тараканы в голове на то и в голове, что снаружи их не видно, и странное поведение человека оставляет одни лишь вопросы. Who exactly are you speaking to, Miss Comstock? If I were less acquainted with the vicissitudes of genius, I suspect I would question your sanity. А первое лицо позволяет этих тараканов увидеть и услышать, что они говорят, а значит нормально понять, что происходит с Элизабет, прочувствовать персонажа и связаться с ней. Ну и не стоит забывать про ту сцену. Благодаря виду от первого лица она становится в 1000 раз мощнее, потому что так она передает, что чувствует человек, когда ему в сознании и без обезболивания молоточком загоняют под глаз иглу, и даже смотреть на это максимально противно. Каждый удар сопровождается очень звонким стуком молоточка, сильным искажением картинки и вибрацией геймпада. На всех уровнях морщиться заставляет. You know what else rests in the lobe? Creativity. Individuality. Personality. In short, what makes you, you. Кстати, геймплей на второй эпизод Burial at Sea сильно отличается от всех остальных частей, потому что сделан он с упором на стелс. Думаю, мне не нужно объяснять, почему его решили сделать таким. Но факт, это играется уже совершенно по-другому. Вооруженные столкновения устраивать крайне нежелательно, потому что вас могут моментально прикончить, а еще вы можете нести с собой не так много патронов, поэтому они легко могут закончиться прямо посреди замеса. А чтобы этого избежать, нужно действовать скрытно. Для этого у вас есть арбалет с 3 разными видами стрел, с транквилизатором, чтобы вырубать врагов по одному, с газом, который положит всех в радиусе действия, и с погремушкой, чтобы отвлекать врагов на звук и проскакивать мимо. Есть плазмид, который позволяет видеть врагов и предметы через стенки, если вы стоите на месте, и даже становиться невидимкой. И есть сами враги, которым заметно поубавили зрение, и теперь им нужно примерно 2 часа на то, чтобы вас заметить, а еще теперь их можно по-тихому выключать, подкравшись сзади. В общем, самый базовый стелс-набор, реализованный без каких-либо изысков. Работает нормально, и даже особо рассказывать здесь не про что. И еще вернуться
вернулся взлом. Раз уж Элизабет у нас вся такая рукастая с отмычками, то это решили наконец-то использовать нормально. Когда вы начинаете взлом, то перед вами оказываются 6 зубцов в замке 3 разных цветов – белого, красного и синего. Под ними хаотично перемещается отмычка, и ее нужно вовремя остановить, чтобы поддеть нужный зубец. Белые просто открывают замок, красные вместе с этим поднимают тревогу, а синие дают стрелу с погремушкой. И в целом это приятный камбэк, хотя без одного веселого, но глупого момента не обошлось. Замки везде одинаковые. В смысле, что это обычные дверные замки, и они висят не только на дверях, а еще и на турелях. На турелях, Карл, где логика? Ну ладно, черт с ним, хоть как-то уже есть и хорошо. Главное, что не трубы, как в первой Bioshock. Так что да, благодаря стелс-ориентированному геймплею второй эпизод Burial at Sea играется совсем не так, как все остальные игры серии, и это нормально. Мне достаточно того, что у этого есть простейшее сюжетное обоснование, и сделано это все на нормальном уровне, так что никаких претензий к этому я не имею. Прервемся пока на технику, господа, и у нас наконец-то снова все хорошо. Приятно после второй-то части. Игра наконец-то сменила движок. Ну, не совсем сменила, а скорее обновила. Теперь она работает на Unreal Engine 3, и это бросается в глаза. Детализация практически всей геометрии стала заметно выше, разрешение текстур тоже стало сильно больше, да и освещение с эффектами тоже стали гораздо более продвинутыми. Ожидаемо Infinite выглядит лучше своих предшественниц, и тут даже вглядываться не надо, чтобы увидеть разницу. А раз игра вышла в 2013 году на закате PlayStation 3 и Xbox 360, то логично, это одна из самых красивых игр уже почти позапрошлого поколения, и даже сегодня она выглядит очень хорошо. В отличие от первых двух частей, Infinite технически ремастер не получила, хотя на текущем поколении она была переиздана с улучшенной графикой. Но эта улучшенная графика — это что-то вроде высоких или ультра настроек из оригинальной ПК-версии игры. Именно улучшений тут никто не вносил. И не сказать, чтобы они были очень нужны, хотя вот на включении фильтрации текстур я все же настаиваю, еще с ремастера оригинала это тянется. Но она же вообще ресурсов не ест, в чем проблема? Ладно, зато хотя бы на базовой PS4 игра без проблем бегает в 1080p при 60 кадрах в секунду практически без просадок. Здесь я снова вставлю свое ворчание про то, что 30 кадров лучше. И единственная техническая проблема, с которой я столкнулся за два своих прохождения, в одном месте игра как-то так странно зависла, что звук шел, пауза ставилась, а вот картинка замерла на месте, и вверху крутился индикатор загрузки. Видимо, у нее не получилось подгрузить следующий сегмент уровня. Но кроме этого все отлично. Наконец-то сменилась система сохранения, и теперь это чекпоинты, так что раз в несколько минут игра сохраняется сама. Правда, вместе с этим ушла возможность иметь несколько сейвов, ну да в принципе и ладно. Другое дело, что иногда эти чекпоинты расставлены ну уж очень далеко, и у меня это один раз привело к веселой ситуации. Я прошел одну достаточно длинную, затянутую и относительно непростую перестрелку, пошел дальше и через пару минут, исследуя один закуток, как-то не туда наступил, а Элизабет зачем-то пошла прямо за мной, поэтому я подскочил вверх и запрыгнул туда, куда не должен был по задумке разработчиков, а выпрыгнуть обратно я не смог, потому что был ограничен невидимыми стенками и потолком. Поэтому пришлось перезагружаться с чекпоинта, и куда бы вы думали он меня вернул? Правильно, прямо в самое начало той самой большой перестрелки, так что мне пришлось возиться с ней еще раз, а потом снова тратить много времени на лут, потому что в этом помещении было много всего нужного. Вероятно, такой момент здесь не один, но я таких больше не застал. Из странного, аудиологи почему-то не сопровождаются субтитрами, хотя в прошлых играх они были. Поэтому, если что-то непонятно, то приходится открывать меню и вглядываться в микроскопические буковки, которыми написана расшифровка сообщения. Зато наконец-то с третьего раза они смогли нормально сделать титры. Никаких переносов одной буквы, никакого 1000 раз пережатого звука, все в кои-то веки сделано качественно. Молодцы, ребята, теперь точно можно спать спокойно. В остальном же мне больше сказать особо нечего. Выглядит игра круто, работает хорошо и стабильно, проблем особых нет и придраться толком тоже не к чему. И что у нас остается в конце? Bioshock Infinite это явление. Пожалуй, это самый нестандартный приквел, что я видел, и это, черт возьми, круто. Даже хрен с ним с приквелом, это в принципе фантастическая игра. С великолепным стилем и атмосферой, со сложным и увлекательным сюжетом, с простым как табурет, но приносящим удовольствие геймплеем. И хоть убейте, я не могу найти у нее каких-то действительно слабых сторон. Как и первая часть, Infinite это произведение искусства, и если вы думаете знакомиться со вселенной, то можно после оригинала сразу запускать эту, ничего не потеряете. Отдельно хочу выделить
или тот факт, что расширить оригинальное произведение так, чтобы даже не самые большие детали в нем стали иметь свои собственные логичные большие истории, которые делают их в итоге более значительными, это надо уметь, и у авторов Bioshock Infinite и дополнения Burial at Sea получилось прекрасно. Люди не ошиблись 7 лет назад, когда игра вышла, поставив ей высочайшие оценки, она действительно настолько охренительна. Для меня лично это моя самая любимая игра в серии, хотя первая часть стоит прямо впритык с ней. Мне нравится, что она ломает мозг, а потом, когда собираешь детали этого пазла, как будто наступает момент озарения. Мне нравится, что это в кои-то веке Bioshock, в котором стрелять хотя бы приятно. Мне нравится, что на протяжении всего прохождения, включая дополнение, она заставляет прочувствовать почти весь спектр эмоций, доступный человеку, чуть ли даже не с полутонами. И я рад, что трилогия завершилась именно так. Концовка, хотя по факту-то и не совсем, действительно достойная. Конечно, гуляют слухи, что четвертая часть уже в разработке, и авторы оригинальной Bioshock и Infinite тоже в ней участвуют. И с одной стороны, я бы и рад увидеть анонс, но с другой, а надо ли? Мы это уже проходили с Bioshock 2, она стала тем продолжением, которое было не нужно оригиналу из-за его завершенности, а Infinite дала первой части более солидную предысторию, чем убрала потребность в еще одном приквеле. И куда тогда девать четвертую часть? В любом случае, это не моя проблема. Может быть и вообще ничья, если на самом деле это все всего лишь слухи. Главное, что Bioshock Infinite это просто золото, и я настоятельно рекомендую в нее поиграть, особенно если вы прошли первую часть. Даже если нет, все равно поиграйте, только дополнение не трогайте, пока с оригиналом не разберетесь. Хотел бы я пройти через разрыв и взять всю трилогию чуть раньше, потому что я ее урвал бесплатно через PlayStation Plus, и вот теперь я понимаю, что мне было бы не жалко отдать за это деньги, ибо оно того стоит. Что ж, вроде бы я наконец закончил разбор трилогии Bioshock. Это было интересно, но главное, понравилось ли вам? Пишите в комментариях, ставьте лайкосы и делитесь этим видео, если да, поддержите канал заодно и подписывайтесь и бейте в колокольчик, чтобы не пропустить новые видео вроде этого. До скорого.